Доброго ранку. Ми обіцяли, ми виконуємо. Дивіться, у нас зараз гурт мм Денс. Хочу вам одразу представити це посередині Богдан. А, а, а з ним ра, по поруч дві красуні. Колись я питався, як їх звати, але ви розумієте, коли красива жінка на тебе дивиться і щось там каже, вже я не знаю про що ми думаємо, але я нічого не запам'ятав. Ще раз як звати? Представити, я можу да. пристати. Куди вот тут вілікаліпну блондиночка, завут Маріна? Да, запомнил? Так. Угу. Окей, окей, окей. Закарбовал. А вот нашу каштановую такую вот симпатичную дамочку зовут Машечка. И вот получается Маша, Богдан, Марина вместе мы ММДэнс. Окей. Okay. А что, всем доброе утро! Всем доброе утро! Всем информация так воспринялась. Опять я только Богдана запомнил почему-то. Слушай, хорошо. Недавно вышла песня под названием «Друзья». Да, вот говорят, ее уже крутят на радиостанции. Да, везде. Разорвали просто вот так вот, как горячие пирожки у бабушки. В принципе, я и все ваши песни. Скоро будете снимать клип. Ну вот недавно вы снимали клип в Москве, и ходят такие вот слухи, что какой-то аллигатор, бизнесмен... Орегатор? Орегатор. Орегатор. да, так их называют акулы, в народе. А, акулы, а, аку, акулы Акулы бизнеса. Взял, да, какой -то, какой -то. выкупил у вас этот самый клип <сос> с, с условием, что нигде, никогда вы его не будете показывать. <сос> не, вот сразу <сос> скажите, это правда, что это так для интернету информации? Нет, Вот тут правда, нам можно сказать но и правду. Мы это узнали, вот мы в Москве, мы отсняли клип, Паша Худяков с нами снимал, мы делали сольный трек. И вот, видать, попало это где-то, я не знаю даже где, куда и как. Потому что мы еще не видели финального результата. И вот кому-то как-то где-то понравилось, и какой-то, ну, я не знаю, как насчет олигарха, по-моему, какой-то продюсер э, взял трек, идею, клип, потому что э, мы сделали такое, как бы мы не баловались локациями, да, мы все сделали на одной, но наняли кучу актеров, да, и, ну, то есть, да, эмоции, конечно, это правильное слово самое. Но вот это было настолько живо, настолько интересно, то есть, можно сказать, мы э, отдали вот за какую-то финансовую, да, там, кусок, отдали просто м, такую, мне как, по душе была очень вот эта вот креативная идея, которую мы дали. вот этот... Вообще, о какой песне идет речь, которую якобы выкупила олигарх? «Самый лучший день в моей жизни» назывался трек. И мы собрали, грубо говоря, устроили такой, ну как флешмоб. Флешмоб называется, когда вот так вот нечаянно все договорились, в 9 утра встретились mm -hmm. на Гуден mm -hmm. да? и сорвали всю крышу. Мы целенаправленно сделали это, но все-таки это было круто, когда огромное количество людей в кадре делают вещи и читается вот эта линия самого лучшего дня в твоей жизни. То есть невероятный настрой идет, позитив из песни, сразу же поднимается настроение. Вот как-то так получилось, что невероятно она кому-то понравилась. Но я думаю, может быть, это будет хорошо, потому что мы поймем, в каком ключе работает ну Я так дальше. понимаю, что судя по тому, что Богдан сегодня приехал на Лады Калине, то ничего, в общем-то, это по все брыкняет. Никакого олигарха не было. Да, если честно, мы до сих пор в шоке, потому что нам продюсер ничего не говорит, а я помню, как мы долго готовились к этим съемкам, с этими костюмами, с этими локациями. Фух, и получается, а что люди этого не увидят. Это же Киев. Нет, все будет доброе. В прошлый раз, добры. когда приходили, его не было. Как быстро они... Как быстро они появляются возле удачных проектов. да? Как грибы растут рядом. Я против Как Так, вы знаете, так символически получилось. действительно, у нас песня называется «Самый лучший день». И это, естественно, был самый лучший день, один из самых лучших в нашей жизни. И так получилось, что клип как бы не выйдет. Мы, Представляете, как мы расстроились. Там выйдут собой до дома. Давайте выпьем зато... Давайте выпьем Чтобы и это утро было не самым худшим в вашей жизни. І Слухайте, ну, це творчество зрозуміло. Сьогодні святкуємо день туризму. Угу. Як У вас взагалі то есть час? В последнее время как раз не совсем хватает. Но кто не любит путешествовать, кто не любит отдыхать и где-нибудь так вот за родными краями. Да? Я предпочитаю, например, Грецию. Хотя було там всего лишь два раза, но мне очень понравилось. Я один раз, але мы так сподобалось. Супер, супер. Я один раз, але так что не пам'ятаю. <laughs> Mi mi ну, взагалі... Я второй раз поїхав тільки то, от не помню, що что, что хорошо була прану та это, ката значить шановні. Ми отак сидимо. Тут нам так добре сидимо. Ляси точимо сьогодні. Мендец не тільки побалакати. Прийшов вони обов'язково ще вийдуть на сцену Гутенморген і заспівають, але це трохи згодом. Маємо ще декілька запитань. Планы ваши на майбутнє. Якщо все ж таки клип не выйдет, вы снимете інший? Конечно, мы снимем очередной клип, еще один клип. Это будет клип на песню друзья, которую уже мы, да, как вы говорили, представили на всех радио. И совсем скоро я думаю, телевидение тоже схватит эту волну. Бум друзей. Мы собрали всех своих однодумцев, всех людей, которые близки нам как по духу, так и по творчеству. И вот. Сказали им спасибо, грубо говоря, вот так вот всем. Вот так вот сразу. Вот так вот доброе утро! Спасибо вам за то, что вы с нами на канале М1. Это да. группа MM Dance, которая, как так говорит, не Богдан, да? Не, бал, не балуются локациями. Да? Вот подпишите. МНД oh. не балуются локации. Так, слушайте. <laughs> мы не балуемся. Не будем э, баловаться, как говорит э, Вадим Ярошенко. у вам микрофоны. Ура! Mm. Mm. Где сцена в этой студии, вы чудово знаете. Я Проходьте я и давайте заливайте нам свой най... наивидомейший, может быть, найпопулярнейший. Ну же, готов, най -горячий, горячий, хит. Окей, mm. okay. мы создадим вам сегодня субботнее настроение. Что это будет? Что это будет? А, <свистит> это будет такое. Готовьтесь, такое? готовьтесь. Пристегните ремни, <свистит> потому что группа Мондэнс начинает борозить просторы. Ну что, мы готовы, Украина, я думаю, что тоже с нами <связать> Сейчас будет люди. нечто, сейчас группа ММ исполнит свой жаркий хит Всем привет, всем уровнем передал привет <связать> Так, ну что, я готов, я готов Понедельник, день тяжелый Вторник тоже напряженный Долго длится, как всегда День с названием среда, да да, yeah. и в четверг все как обычно, ни секунды жизни личной. Буду в пятницу опять, а субботе я мечтать. Эй, забивай на все, зажигай в субботу, забивай на все, не надо на работу, за... Война вс, зажигай субботу, за И война все, зажигай, суббота <music> Все вместе просыпаемся страна Киги Давайте, девчонки, зыря Украина, все это Динай Фиво понедельник нафиг нужен Вторник я слегка загружен Суета туда-сюда В день с названием среда да, да. И в четверг все как по нотам В голове одна работа Чтобы в пятницу опять О субботе помечтать ну что же, сегодня день туризма. Лето кончилось, но это не к сожалению. У вас впереди еще много солнечных дней и лучезарных улыбок. Доброе утро, страна! За на все, зажигай в субботу. За Ты на все, не надо на работу. За Ты на все, зажигай в субботу. За Ты на все, зажигай суббота. Это субботнее настроение. Сегодня в четверг рано утром дарит вам группа Эллен Дэнс. Вместе с Гутен Морген. По-другому быть никак не может. Yeah! <laughs> вот так мы просыпаемся. Чувствуем себя хорошо. Кто-то делает зарядку, может быть. все. Суббота! Я хотел сказать Гупер Морген! Четверг! Нагадуем, четверг. Сейчас так у наших зрителей отправите просто на отдых. Да, понимаю, что заслужили, еще рано. Так, жаль, сегодня на пятницу, лише четверг. Принаймне завтра будут еще больше гостей. Вам, наверное, ребят, будет очень приятно узнать, что ВКонтакте тоже вас любят, Ну, пишут, но не столько вопросов здесь, столько просто эмоций. Привет из Миколаева вам передают собачника <связанная> реакция. Вопрос. В свой город, Влад, Влад, Влад Ришняк спрашивает, ждать этого момента хитов на подобие песни «Баня». Клип на песню «Баня» полный релакс. Хотелось бы еще хитов в таком формате. Николаев любит ММД. А что на релакс Мы тоже любим Николаев, <связанная> ребят. Скоро будет огромнейшее количество хитов от нас. Ждите, ждите. Скоро, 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 скоро. скоро. Николаев а, Няша капризная написала «Люблю ММД» и поставила грустный смайлик. А может быть и не грустный, а может быть такой. А может <связанная> быть, быть такой. А нет, на нормальную сторону, просто он такой вот. Смотрите, вот такой. Люблю ММ Дэнс. Вот, вот такой, какой-то такой смайлик был. Ребят, большое вам спасибо, что просыпались этим да, утром вместе с нами. Да, спасибо. Вам спасибо за приглашение. Просыпайтесь вместе с Гутен Морген.